Всем привет, я Александр, сервисный инженер компании «Станкомплект». Сегодня мы с вами поговорим о новом кромкооблицовочном станке КДТ КЕ-665 GSKA. Поехали! Данный станок работает на скорости от 15 до 23 метров в минуту. Обладает всеми необходимыми узлами и агрегатами для качественной обработки деталей. Полностью русифицированный интерфейс с интуитивно понятным управлением. Данная модель станка оснащена автоматическим узлом подачи смазки для транспортера. Также присутствует узел подачи разделительной жидкости перед прифуговкой. Узел прифуговки оснащен фрезами диаметром 125 мм. Также присутствует инфракрасная лампа для прогрева торца заготовки. Узел приклеивания кромки к торцу заготовки оснащен клеевым узлом верхнего нанесения, бункером предрасплава и бункером для клея, подающегося автоматически в бункер предрасплава. Бункер предрасплава помогает нам минимизировать затраты на нагрев клея и всегда держит порционно клей в клеевой ванне, что помогает нам избежать перегрева клея и нагорания его на клеевую ванну. Узел клеенанесения заготовок у нас имеет 5 прикаточных роликов, из которых первые 2 изготовлены со шкребками для снятия остатков клея. Также 2 ролика у нас установлены под углом для качественного закатки кромки сверху и снизу детали. Узел торцевания свесов оснащен 2 двигателями, оснащенными поворотными цилиндрами, позволяющими производить срез кромки под 2 и 15 градусов. Узел фрезерования свесов по пласте, оснащенный 2 двигателями, 2 копирами увеличенного диаметра. Также имеет счетчики претензионной настройки для точной и качественной обработки свеса кромки. Двухмоторный узел Rounds, позволяющий качественно обрабатывать торцы заготовок на скорости до 18 метров в минуту. Узел радиусного циклевания, оснащенный 2 увеличенными копирами и счетчиками претензионной настройки для качественной обработки торца заготовки и уборки кинематической волны после фрез. Плоская цикля, клеевая цикля позволяет нам качественно убрать остатки клея с заготовки. Также в данной модели присутствует узел для отщипывания хвостов после радиусного циклевания. Узел полировки оснащен осцилляцией, позволяющей равномерно расходовать круги и более качественно производить очистку заготовки при полировке. Также он оснащен полировальными жидкостями, позволяющими идеально качественно сделать обработку детали. Данная модель станка оснащена полностью русифицированным монитором, на котором мы можем увидеть узел предрасплава, узел нанесения клея, узел подачи, распыления прифуговки, торцовки, фрезеровки, обкатки углов, радиусной цикле, плоской цикле, функции очистки и полировки. Данный станок оснащен узлом предварительной настройки по толщине заготовки. Вы можете автоматически себе выставить 4 толщины заготовок и в ручном режиме их выставлять. И станок будет автоматически настраивать данные вам толщины. Также станок оснащен автоматической перенастройкой по кромке на 1 и 2 мм. Данный станок оснащен узлом Round, который вам позволяет выбрать обрабатываемые поверхности, которые вам нужны. Вакууматор позволяет нам при работе с пурклеем, если у нас клей остается в клеевой ванночке, мы можем его на сутки, это время, которое уже официально подтверждено, завакуумировать и сохранить работоспособность клеевой спустя сутки пурклеем. Данная
Инструкция нам позволяет хранить клеевые станции с пуром до суток. Клеевая помещена в вакууматор и включается система вакуума. Всем спасибо за внимание. До скорых встреч. Пока-пока.